я приехал в лагерь, короче. Наконец-то новое видео. Друзья, я что вот хотел сказать, то что все. Видео будет множество, потому что я как бы, не судите меня строго, но я отчислился с колледжа. Короче, с техникума. Потому что как бы по семейным обстоятельствам вот. И вот приехал, короче, сюда. Вот, все собрал. Кстати, купил вот такую вот штуку, на которой сегодня снимал. Вот она. Это, короче, крепление для штатива. Ой, для телефона на велик. Вот. Вот такая вот штука. Нормально так-то. Но я жду нагрудный, потому что на нагрудном будет лучше намного. Стоит мой стол. Вот. До сих пор стоит. Его никто не трогал. Также лавочка стоит на месте, которую я поставил. Сюда, значит, никто не приходил пока что. Вот. Короче, сегодня у нас что? Сегодня я с собой взял пилу, топор. Нет. Пилу и молоток. Короче, сегодня что-нибудь сделаем. Я вот думаю, что делать. У меня здесь доска есть. Но не доска, вот это вот. Да, это доска, считай. Думаю, маленький столик поставить. Для построить, то есть. Для чего-нибудь. Вот для, например, для там... Для стройки чего-нибудь там столик сделать. Не знаю, посмотрим. И с собой я взял картошку, короче, сегодня пожарим картошку там. Помидорки взял. Вот. Огурчики. С банки, короче. Сегодня посидим здесь, посмотрим, как этот стол работает. Вот. Кстати, я сегодня без чапы, друзья. Я не знаю, куда она делась. Я просто вот еду, короче, в лагерь уже. По пути проехал, вижу, ее нету. Я такой думаю, где она может быть. Поехал домой, свистю ей. Короче, свищу, то есть. Потом что, свищу, зову, она не приходит. И выходит мой дед и говорит, то, что она где-то в конце улицы бегает. Прям в конце. Или на другой улице. Ну, я думаю, без нее поехать, потому что что я буду время свое тратить. Она не захотела, убежала, так убежала. Я вот сегодня тепло оделся прям. Две пары штанов на себя. Эту, такого, безрукавку. Там еще, вот здесь вот, свитерок. Но тепло, друзья. Даже моим пальцем не холодно. Хотя на улице уже так нормально. Скоро, друзья, будет снег. Скоро ноябрь. Вот. Через дня 4 ноябрь уже. Так что, друзья, подписывайтесь на канал. Давайте до Нового года. Вот через 2 месяца уже Новый год. Давайте до Нового года сделаем... Сколько? 450 подписчиков будет пускай. Вся надежда на вас. А мы начинаем. Поехали. Кстати, друзья, штатив вот такая вот штука пришла вот. Блин. Вот, короче, вот она. Это от велика. Я взял. Вот. Прикрепленная к штативу. Теперь наконец-то он не будет шататься. То постоянно вот так вот шатался и неудобно было. Блин, весна, ой, зима, ой, осень. Красиво. Ну, короче, посмотрим сейчас, что будем делать. Пока что, наверное, костер разведем. Короче, друзья, мне стало жарко. Я вот снял вот свою ветровку. Сейчас будем ломать ветки. Друзья, заранее вас предупреждаю, пожалуйста, подпишитесь на 2 моих телеграм-канала. Первый телеграм-канал, это вы где можете увидеть, где вот выкладываются новые ролики, там, как они снимаются и так далее и тому подобное. А второй это лайв-канал, где вот просто чисто моя жизнь. Так что переходите по ссылкам в описании, также ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать нового видео. Ладно, поехали ломать, а то, блин, я сейчас заговорюсь, что, блин. Будем ломать. Вот сначала большие, уже это сломал. А потом уже и маленькие, как говорится.
потушу мандаринки, с собой взял мандарин. Костер все разгорается там. Потом закинем картошку на минуток 15. Вытащим и ее тоже потушим. Сейчас почистим. Новогоднее настроение, блин. Сейчас пока что почистим мандарин. Так, кожурку я не буду выкидывать, я ее лучше сложу, не буду мордачить. Кстати, у меня такая идея возникла. Сегодня, наверное, не будем ничего строить. Сегодня, наверное, в лагере мы уберемся немного. Ветки повыкидываем, вот. Листья не знаю, листья не будем вычищать, они мне может понадобиться для развода костра. Вот, как вы видели, я разводил, чтобы развести его. Вот, сухие эти листья брал. Тут, конечно, мокрые вот здесь, но я там нашел сухие. Вот там костер разгорается уже, как я вижу. Да, Чапа, зря ты со мной не пошла. Зря. Вкусно было. Она, кстати, тоже мандарины есть. Ну, не знаю, больше похоже на апельсин, но это, блин, не апельсин. Это будто здоровый мандарин. Ну, вкусно. Очень даже вкусно. Я даже балаклаву снял, ей жарко, капец. Она там лежит. Сейчас костер догорит. Угли будут, я потом еще дрова подкину. И пожарим картошку. Как покушаем, начнем убираться. Скорее всего, нет. Пока что картошка будет, это жарится. Мы быстренько уберемся. Но она недолго будет жарить. Я еще с собой соус взял для картошки. Вот. Не, ну вкусно. Вкусно. Ничего не говорю. Она, блин, брызгается. Что, он уже догорел? Трещит, потому что ветки они немного мокроватые. Дождик был, это, вчера был дождь со снегом. Шел. Вот. До этого ветки они мокрые. О, маленькая мандарина. Вкусно? И вкусно, и красиво. Я так взял на перекус, чтобы перекусить немного. Блин, холодно в Балаклаве. То в Балаклаве жарко, то без Балаклавы холодно. Что ли накинуть? О, уже намного лучше. Так, ладно. Пока что там костер горит. Начнем, наверное, все-таки убираться. Потом еще дрова подкинем. Пускай костер прям хорошо прям разгорится, чтобы прям много пепла было. Мы туда картошку закинем, чуть-чуть дров накидаем. Туда дрова догорят, картошка жарится и все. И потом будет все хорошо. А мы пока что пойдем убираться-то на костре. Ой, в лагерь, то есть. Так, друзья, мне надо вот это к этому разгорает. Я подкину туда эти дровишки. Да, вот это вот дровишки делать, вообще не сгорело. То же самое. Вот это вот начало этих. Так, все, будем подкидывать здоровые, которые там не горят, которые прям долго будут гореть. Разложим.
чтобы они прям максимально прогорели. Вот. Так, кожу мы тоже туда положим от этого. От березки. Она, говорят, березка хорошо горит, особенно кожица от нее. Вот. И вот так вот положим. Вот тепло какое от нее отдает. Вот зимой в самый раз. Надо, думаю, набрать этих, такого, дров. Вот, Вань, сюда прийти. Набрать дров. Потом что? Чем-нибудь накрыть и все, и пойдет. Так, все пускай разгорается, а мы будем приступать к уборке. Ну все, друзья, я немного убрался. Костер горит. Я хочу сходить, спуститься, посмотреть, как там вода. Так. Так. Ну, не знаю даже. Как? Сейчас спустимся, проверим. Так, аккуратно спускаемся, чтобы не лишний раз в воду не кувыркнуться. Потому что здесь глубина видно. Ну, не, глубина здесь маленькая. Но это и хорошо. Так, все, я спустился, друзья. Так, здесь маленькие рыбки вон плавают. Вон там вот. Ну, конечно, не видно. Не знаю, может на острогу попробовать здесь ночью. Под вечер. Вот здесь вот плавают рыбы. На острогу, если идти. О, здесь не будет вот так вот. Да. Опа, заметно. Вот я выбрасывал здесь. Ну, здесь люди ходили, они рыбачили. Но мое они ничего не трогали, это хорошо. Так, это кто выбросил? Не помню. Я вроде бы. Так, ну, друзья,
Смотрите. Вот как здесь все. Спал и лег. Наконец-то. Что я сказал? Хуй его знает. Поставлю штатив вам. Покажу вот всю эту красоту. Вот, короче. Вот здесь вот рыба есть по-любому. Да, вот здесь вот вон мальки плавают. Они и стоят, и плавают, получается. Странно. Странно то, что нету вот таких вот беляш. Примерно где-то вот таких, либо вот таких. Они должны быть в этот период. Либо в ноябре они появятся, либо в этом периоде. Они могут все там быть. Вот здесь вот. Просто, как вы видите, здесь, помню, палка здоровая лежала. Ее сейчас нету. Сейчас пройдем дальше, короче. Блин, главное не на... Так. Что это было? Что-то вот здесь вот проплыло. Прям вот туда вот. И вот так вот. Вроде напротив течения. Напротив течения рыбы не идут или идут? А, против течения они идут, да. Капец, здесь грязи. Ой-ой-ой. Я скользю. Блин. Капец, чуть не упал. Представляете, сейчас в воду нырнуть? Какая холодрыга будет. Оп. Так. А вот и мой значок лежит. Вот он. Миленький мой. Сейчас я его и вытащу. Аккуратно. Фу, сам чуть не упал. Все. Так, я вытащил свой. Потом его надо куда-то вбить. Так, вот место, где я рыбачил. Здесь. Ничего не поймал, если честно. Так, проходим дальше. Ой, блин. Кусится. А вот здесь вот мужики уже рыбачили, помню. Так, прыгнем. Не. Даже вот таких вот беляшек нету. Блин, очень жалко. Я расстроен, если честно. Я думал, будет. Опа, что-то поплыло. Ушло. Блин, сейчас на спиннинг хорошо ходить. Но, к сожалению, у меня его нету, потому что он сломан. Я бы так-то сейчас пошел бы на спиннинг. Но на следующий год буду заказывать. И все хорошо. Да. О, вышка моего друга стоит. Вон. Дерево. А вон там вот ведет река Илек. Туда вот ведет Тамараткуль. В соседнюю деревню. Да. Так, пошлите значок заберем. Я думаю, куда же его нацепить. Вот на данный момент. Я его могу нацепить сейчас. Только куда? Мне нужно знать. Блин, чапа бы была, она бы уже нырнула в воду, если честно. Думаю, куда же его нацепить, этот значок. Так, погнали, будем отсюда. Так. Так, как там костер? Ну, костер горит, видно. Я огонь вижу. Огонь, хотел сказать. Положим пока что сюда его. Здесь гвозди. Мне кажется, кто-то просто повытаскивал и выбросил. Надо куда-то забить. Только куда? На видное место. Вот можно вот сюда вот. Чисто его ставить. Вот сюда вот забить. Либо идея вот сюда вот повесить. Крутая идея. Но если честно... Да, прикольно, но не знаю. Короче, подумаем. А, не, он уже догорает. Надо дровишек подкидывать. Пошел я подкидывать.
повылазился там. Тепло, как здесь. Потом посидим здесь, наверное. Немножко погреемся. Потому что аж парк пройдем. Холодно, наверное. Плюс 4 говорят. Не знаю, в таких тактических перчатках таких мне не холодно. Хотя вчера ночью было холодно. Ну, это ночь, потому что ночью всегда холодно. Ну и сейчас пойду забивать, наверное. А то что, надо забить все-таки. Вот так вот, короче, сделал. Вот здесь я не смог забить, потому что сами видите, вот. Сейчас. Вот эту вот штуку. Видите, она гибкая. От дождя, наверное, такая стала. Ну вот здесь вот забил, в принципе. Вот здесь, конечно, она порвалась. А вот здесь нет. Ну, короче, вот так вот будет он висеть. Блин, у меня, если честно, аж рука отсохла, когда я пил, сами видели. Ну, а сейчас думаю посидеть, пока что она догорит. И это самое. Потом хавать. А потом можно вот здесь вот прилечь, отдохнуть. В натуре можно прилечь. Че я туплю? Фу, блин, устал. Немного. Все, друзья. Оденься. Мне там в этом что-то накидалось. Еще надо проверить. Вот ботинки. Палка. Вот такое дело. Камок еще как. Фу. Я устал почему? Потому что я еще вот эти вот таскал. Ветки, получается. Еще вот это вот. Еще полазил хорошо там. Я там шифер, я думаю, что с ним делать. Может вот здесь вот открыть, шифер положить и туда вот ветки сложить. Маленько, конечно. Сюда вот. Хорошая идея будет. Подумай. Ладно. Что, короче, она догорит. Я буду картошку ложить. Потом, не знаю, может
сюда вот положить эту ветку, чтобы как бы дров не собирать. Сегодня можно чуть-чуть не собирать, положить. Еще завтра буду уже к зиме готовиться, все заготавливать. Вот так вот, друзья. Фу. Да. Скоро Новый год, скоро все изменится. Кстати, друзья, есть одно место хорошее, куда я могу съездить вам, показать. Туда вот я поеду, чтобы снять новое видео. Получается. Очень хорошее место, туда я с костром поеду, конечно. Там можно и полазить, и подснимать. Там прикольно, красивенько. Это также в лесу. Мы вчера там ходили с друзьями. Вот. Сейчас у нас чуть-чуть, сейчас там пепел уже начнется. Картошку подкину. Потом почистю ее. Все, помидорки нарежу. Наверное, будем уже подкидывать картошку. Погнали. Очистим ее, потом дровишки немного подкинем. И все. Так, друзья. Все. Картошку вот. Возьму лавку, очищу это место. Да, вот оно хорошо, кстати. Да, жар дает. Сюда вот кидаю. Картошки вот такие вот небольшие. Ох, какой жар. Не такой. Прям горячий. Но все равно жар дает свою атмосферу. Вот так вот на картошку еще положим. Потом еще подкину, если она будет еще сыроватая. И все. Сейчас маленький пока что подложим. Так. Вот такие небольшие, чтобы как бы было нормально. А то эту палку я буду использовать, наверное, для картошечки. Прикольная идея. Так, ну все, вроде бы она разгорается. Ну, тепло, хорошо. Я пока что что-нибудь придумаю. Друзья, я вот посмотрел, шифер он оказывается сломанный. Вот. О, моя тень. И нормально. Кстати, там зеркало мое висит. Да, зеркальце, представляете, до сих пор висит. Вон оно. Его надо перевесить, мне кажется. И я даже знаю куда. Сейчас я залезу, перевешу его. Так, погнали, зеркало заберем. Как раз посмотрим, как оно. Ого, как здесь не пролазит. Опа. Так, зеркальце иди сюда. О, привесим. Здесь у нас что, вода? Да, здесь у нас вода. Надо вот эту херню, наверное, убрать. Вот эту пленку. Да, что положить. Поломать и положить. Хороший вид. Сейчас мы эти здания. Опа, все, зеркало я порвал. Классно. Ну, себя смотрю. Вроде хорошо выгляжу. Так. Зеркало только падает. И я тоже сейчас прыгну. О, хорошо. Нормально пойдет. Так, сейчас будем вырывать пленку ножиком. И ломать этот. Опа. Ништяк.
друзья, время переворачивать картошечку нашу. Так. Ну-ка. Сейчас мы ножичку проверим. Нет, иначе не до конца жарилась. Вот это жар. Хорошенький такой. Так, давайте еще дровишек подкинем тогда, чтобы она до конца жарилась. И потом будем ее вытаскивать. Так. Подкидываем дровишки. Кору. Рано разгорается. И как раз дрова тоже разгорается. Так, ладно, закинем здоровые. Не такие здоровые, средние, короче, маленькие. Они пока что там догорят, я пойду ножик в воде помою. Вот. Ножик помою, и все там. Сейчас надо подуть, чтобы она разгорелась. Есть. Контакт. Все, пускай разгорается, а я пойду ножик в воде помою. Так, друзья, все готово. Картошка жарилась, ну, конечно, 3 из 4, потому что одна прям маленькая была, и она уже все. Опять ей, короче. Сейчас будем кушать. Так. Открываем. Так, сырный соус и этот соль. Так, вот наша огурчики. Так, вот наш помидорчик. Так, ну, перчатки сюда положим. Так, сейчас я соль открою. Блин, зачем я так завязываю ее? Что ж, открыть потом не могу. А, нет, открыл. Это хорошо. Так, вот у нас соль. Это у нас соус сырный. И помидорка. Так, помидорку мы еще нарежем. Пакет я не буду выкидывать. Так, видно, здесь вот немного не тот. Сейчас мы вырежем. Все. И теперь будем его нарезать. Так. Какой помидор хороший. Так, помидор у нас готов. Здесь у нас будет лежать вот так вот. Вот такие вот помидоры. Ой, огурчики. Вот так вот. О, красота. И теперь будем чистить картошку. Потом, конечно, руки надо помыть от картошки. Сейчас посмотрим, какая она. Хотя чистить, наверное, не будем. Вот так вот возьмем, порежем и с кожурой съедим. Как бы с кожурой ничего такого. Кожура это кожура. Главное, чтобы картошка вкусная была. Во, другое дело. Ну все, сейчас будем хавать. Так, будем начинать. С чего же начать? С картошечки, наверное, начнем. Так, открываем сырный соус. Да, он вкусный пойдет. Немного посолим всю картошку. Так вот. О. И вот это вот. И теперь будем насыривать. Готово. Насыривать. Вот это я сказал слово, конечно. Так, попробуем картошку с сыром. Так, давай размазывайся. Он тает еще, потому что она горячая. О, ну-ка.
сочетание сыра с картошкой безумно вкусно. Реально вкусно. Еще с огурчиком. Просто вкуснятина. Еще хочу добавить сыра. Вот так вот разбултыхаешь, чтобы он прям разлился по картошке. Течет. Вкусно, вообще вкусно. Ну-ка его размажем. Вот так размажем по картошечке. Сочетание сыра с картошкой это вообще божественно. Обожаю просто картошку. Особенно когда на природе. Так, все. Кожурку я выкину. Ну вот куда-нибудь сюда. Все равно потом может кто-то придет и съест ее. Так. Будем кушать огурчики. Теперь попробуем помидорчик. Да, идет свой. Помидорчик. И помидор тоже вкусный. Блин. Фу. Аж слезы пошли. Вот соль прям в горло попала. Хотел только слово сказать, и не получилось. Аж голос поменялся. Фу, блин. Не, я пересолил помидор. Вот хотел сказать, я обожаю прям есть на природе. Вот так смотришь на все и кушаешь. Вкусно. Так, еще одну картошку. Засвинячим. О, не жалею соуса. Потому что это очень вкусно. Но. Так вот. Очень вкусный картофель. Сырным соусом божественно. Вот просто как-нибудь придите домой, вот, например, выйдите куда-то на природу, приготовьте вот такую вот картошку и с собой возьмите вот сырный соус, соус, сливочный и нежный, вот. Мистер Рико называется вроде бы. Так вот, вкусно, капец. Балдеж. Офигительная штука. Божественно. Просто божественно. Здесь где-то есть место, где можно раков половить. На следующий год выйдем, сделаем ловушку и половим. Теперь зубы черные. Все, это тоже кому-нибудь на съедание. А, руки мерзнут, конечно. Ну ладно. Очень вкусно.
просто обожаю такие видосы. Я и сам, когда хавать сажусь, смотрю что-нибудь про еду. Вот. Так что советую всем. Прям советую приготовить такую вкусняшку. Божественно. А я вот когда дома буду, я просто картошку отварю. Возьму соус, тоже так же нарежу. Намажу на этот, на картошку, вот так как на хлеб. И просто буду сидеть и хавать. Вкусно очень. Просто офигенно. Обожаю просто еду. Особенно такую. Хотя кто ее не любит? Все любят кушать. Кстати, не соленый помидор тоже вкусный. Помидорий сок. Блин, ну просто божественно. Вот. С таким, как этот соус. Даже майонез не сравнится с таким соусом. Хотя я могу поспорить. Картошка с майонезом тоже вкусная. Так что не знаю, что выбрать. Но если в таких местах, вот так вот картошку когда готовить, то соус, конечно, будет получше, чем майонез. А если дома, картошку отварил, там, почистил ее, сварил, нарезал в тарелочку, кинул, майонезом залил, все, тоже пойдет. Ой, извиняюсь. Божественно. Фу, вкусно. Все этот соус, он во рту он прям, знаете, тает и начинается вот этот вот смешивание картошки с сыром просто. Нуба, вкусно. М, Божественно, просто божественно. Вот ничего не могу сказать, но божественно. Так, надо доедать. Ехать домой, а то что-то уже начинает холодеть. Мне кажется, дождик будет, потому что тучи пошли. Гром гремел. Я вот сейчас сижу, и мне здесь как холодно. Фу. М, Просто вкусно. Так, ладно. Так, здесь уже все, ничего не осталось, я его сейчас выброшу. Сюда. Конец. А, нет, еще есть. И это хорошо. Все выдавлю, все до конца прям. Чтобы такой вкус ощутить. Все, прям полностью закинул. Ммм. Как же вкусно. Потом надо, конечно, сходить помыть руки, а лицо тоже.
около костра погреюсь. Полежу на шалаше нашем. На этом. И все. Так, ладно. Я наелся, это я домой отвезу. Пока что пойду руки помою. Все остальное. Друзья, все. Я вот лег. Друзья, вот. Я, наверное, буду с вами прощаться, потому что у меня на телефоне 2%. Надеюсь, вам это видео понравилось. Вон костер горит там. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Не забывайте переходить по ссылкам. А я буду отдыхать. Всем до скорой встречи. Всем пока.